Мы продолжаем актуальные темы, и тема всегда актуальна 24/7, круглый год, это пожары, да, как их избежать, есть определенные советы от наших гостей, от наших добрых друзей в студии, и к ним мы сразу и переходим. Друзья, у нас в студии заместитель председателя Государственного комитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям Александр Сергеевич Лопухов. Доброе утро. И также пресс-секретарь Государственного комитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям Елена Николаевна Зинатульна. Здравствуйте. Елена Николаевна, как-то официально звучит, да? Очень. Елена Николаевна, ну и первый, наверное, вопрос к вам. Скажите, как вообще у нас, в принципе, обстоит ситуация сейчас, да, на сегодняшний день с пожарами? Есть какая-то, может быть, статистика? На сегодняшний день с начала года в республике произошло почти 8 тысяч пожаров, при которых, к сожалению, погиб 141 человек. Стоит отметить, что спасено при пожарах 118 человек. Количество погибших, к счастью, при пожарах в этом году снизилось на 20% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Это связано, в первую очередь, что проводится очень большая работа по профилактике пожаров, а также с ограничением передвижения, связанных с неблагоприятной эпидемиологической обстановкой в республике. Люди просто находились дома и могли контролировать обстановку. А какие основные причины? То есть почему вот происходит возгорание? Вот, ну, человеческий фактор именно. Ну, основными причинами пожаров является в первую очередь неосторожное обращение с огнем. В последнее время участились случаи именно неосторожность при курении, происходят пожары. Так, на этой неделе только по этой причине мы потеряли 4 человек, к сожалению. В связи с понижением температуры, особенно в ночное время, люди начали часто использовать электроприборы и печное отопление. В связи с этим тоже могут возникать пожары. Понятно. Ну, смотрите, то, что многие не могут покидать свои жилища, да, это один из факторов, да, так стало, потому что начали выезжать в деревни, куда-то, выезжать из городов, в деревни какие-то садовые участки, да, так понимаю. И, соответственно, где больше всего все-таки происходит? Это где люди живут, уже обосновались, или в какие-то вот дачные поселки, может быть, еще что-то? Ну, по большому счету, с выездом, вот массовым исходом горожан в сельскую местность, на отдых в садовые товарищества, дачные участки, как раз участились пожары вот именно на этих объектах. Почему? Потому что все-таки дома безопасность более-менее в городах налажена, да, там центральное отопление, сетевой газ, то здесь, как правило, отопление либо электрическое, либо печное. Поэтому люди начинают хозяйничать на участках, я имею в виду сжигать мусор, тоже приводит к большому количеству пожаров. Есть целый ряд рекомендаций, как обезопасить свою загородную недвижимость, так скажем, да, садовые или дачные участки. Но если самые основные из них, это, ну, во-первых, нужно установить извещатель. Приехали в это временное жилье летнее, поставьте извещатель. Его тем более можно приклеить, вот как раз образец, на скотч, не обязательно даже его крепить на шурупы. Второе, я вот рекомендую просто всем владельцам загородной недвижимости приобрести порошковые огнетушители. То есть это такое универсальное средство тушения, которое может потушить и пластик, и электропроводку, и телевизор. Любого возгорания, скажем так. Да, древесину, ЛВЖ, то есть это универсальное средство тушения. Если у вас, например, на участке или вблизи его нет колодца хорошего или открытого водоема нормального, то поставьте около каждого строения бочку 200-литровую с водой. Приобретите элементарно там самый дешевый водяной насос, поливочные шланги, именно для организации тушения пожаров вот на ранней стадии его развития. И, конечно, необходимо убирать мусор на своих садовых участках, сухую растительность, вообще следить, чтобы именно, даже если пожар произойдет на соседнем участке, огонь по вот этой сухой стерне не дошел до ваших строений. То есть такие вот элементарные меры безопасности, плюс особое внимание я рекомендую обратить на такое временное жилье, как мансардные этажи, надстроенные над гаражами, банями. Тоже очень много погибает людей именно в таком временном жилье летнем. Слушайте, а где взять-то, получается, вот эти вот извещатели? И где-то бесплатно выдают или приобретают? Да, в республике действительно продолжается выдача пожарных извещателей 7 категориям граждан. Все их перечислять не буду, с ними можно ознакомиться на нашем официальном сайте Госкомитета по чрезвычайным ситуациям. А также подробности можно уточнить в Центре профилактики пожаров по номеру телефона 8 347 272 00 24. С 2016 года в республике уже установлено около 198 тысяч пожарных
пожарных извещателей. Результат работы мы этот видим. Уже благодаря пожарным извещателям только по официальным данным спасена жизнь 410 человек, в том числе 160 детей. Хочу отметить наиболее яркие случаи, которые произошли этим летом в республике. Вот, в конце июля в Стерлитамакском районе произошло возгорание в жилом доме при приготовлении пищи на плите. Хозяйка дома услышала громкий сигнал и успела покинуть помещение. Еще один крупный пожар произошел в Тумазинском районе в июне. Тогда был пожар в многоквартирном доме. И где именно произошло возгорание в квартире, хозяйка тоже услышала громкий звук, успела покинуть помещение и, самое главное, своевременно вызвать экстренные службы. Тем самым тогда была спасена жизнь 15 человек, в том числе 3 детей. Госкомитетом по чрезвычайным ситуациям проводится не только большая работа по выдаче пожарных извещателей, но и проводится постоянное информирование населения о том, чтобы люди сами сознательно устанавливали вот эти вот мини-сирены в своих домах. Действительно, на сегодняшний день пожарный извещатель – это самое эффективное средство раннего обнаружения пожара. Лучше, как говорится, обезвредить очаг, чем бороться уже, да, скажем так. Ну, а приобрести можно в специализированных магазинах. И сейчас очень многие коммерсанты, которые торгуют электротоварами, понимая, какая работа и как проводится в республике, тоже начали закупать и уже продавать практически во всех муниципальных районах республики. Слушайте, ну вот мы показали несколько вариантов, да, вот картинок сейчас вот мы продемонстрировали. У нас вот у меня в руках вот такой вот он, да? Это какая-то определенная модель или как? Он на какой-то определенный дым реагирует или они на все? Нет, они все, как сказать, именно с одинаковыми характеристиками, которые удовлетворяют нас. Единственное, здесь сейчас нет укрепления. Да, ну, это открытый вариант, да, чтобы людям было видно, да, мы поэтому не стали закрывать его. Слушайте, как лучше устанавливать его? Сейчас вот люди подумают, вот, это нужно там специально что-то сверлить, да, антураж квартиры своей портить. Ну, вы же чувствуете, какой он вес, да? Он очень легкий, маленький, легкий. То есть его можно даже приклеить на скотч, на стену, можно на потолок, особенно когда натяжные потолки, люди не хотят там какие-то делать дополнительные коммуникации, резать его, обрезать. Поэтому можно на скотч прилепить, можно установить на стену. То есть самое главное, чтобы он был установлен на расстоянии не более 10 сантиметров от потолка, включая его размер. Вот. А остальное, как хотите. Если даже у вас очень высокая мебель, подходящая под потолок, можно положить просто на мебель, когда расстояние там не больше 10 сантиметров. Это на холодильник, я не знаю, к примеру. Ну, если он очень высокий. Ну, либо у вас очень низкие потолки. Хорошо, все, в принципе, да, все легко и просто. Примерно, чтобы было понимание, ценовая политика, скажем так, да, за сколько можно купить извещатель. То есть сейчас многие, наверное, подумали, ой, дорогое удовольствие. Дорогое удовольствие, это которое выходит на общую пожарную систему, я так понимаю, да, вот конечно, это... да, в зданиях, которые есть, да, скажем так, где люди у нас в центрах, еще где-то. Но это, так понимаю, не такой, в принципе, супердорогой. Цена вопроса сейчас вот с теми критериями, которые несла пандемия, где-то в районе 300-350 рублей. То есть его можно найти, приобрести. Я думаю, что, тем более, видите, его можно даже возить с собой. То есть уехал на дачу, снял дома, перевез на дачу, поставил. Люди же многие живут месяцами на этих дачах. Поэтому он может следовать за вами в тех местах, где вы будете проживать. Даже в гостиницу можно его Слушай, мы же можем продемонстрировать, да, как он работает, то есть, ну, как он звучит, то есть, как он гремит, да, в принципе. Давайте попробуем. Давайте попробуем, чтобы было понимание, да. Чтобы под такой шум точно уснуть невозможно. Это проверка связи, то есть, да, таким образом происходит? Да. Есть несколько конструкций, на некоторых... Вот такой характерный звук. Да. У нас даже оператор сейчас проснулся, чтобы вы понимали. Что, где, как? Все. Слушайте, ну, смотрите, последний вопрос, да, в нашей беседе, так как время лимитировано. В силу того, что вот вы раньше... У вас были постоянные выезды, да, то есть вы посещали там села, деревни, проходила такая прям профилактика, да, скажем так, это в силу пандемии, нет такой возможности. Каким образом еще люди могут ознакомиться, да, с какими-то, скажем так, техниками безопасности? То есть это сайт, в первую очередь, правильно? Да. Госкомитет ПЧС, да. Все, Госкомитет ПЧС. И номер телефона, да, по которому можно по любому вопросу позвонить касательно профилактики пожаров. Это номер 272 0024 с 9 утра до 6 вечера. Вроде бы ничего не пропустил. Пропустил, сказал. Все, мы вас благодарим. Да, такое, я думаю, полезное утро было для всех. Да, и многие сейчас, наверное, задумались, что лучше уж потратить там 400 рублей, да, включая батарейку на извещатель, чем потом жалеть и думать о том, что вот не послушал я Александра Сергеевича, а все могло быть по-другому. Поэтому, друзья, прислушивайтесь, да, к советам наших гостей. Заместитель председателя Госкомитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям Александр Сергеевич Лопухов и пресс-секретарь Госкомитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям Елена Николаевна Зинатульевна. Спасибо вам большое, хорошего вам дня.